Ну вот как часто у нас в Краснодарском крае бизнесмены прибегают к дроблению бизнеса, да, получается, нарушают закон. Есть ли вообще такие случаи? Нам расскажет эксперт по видеосвязи. К нам сейчас подключается Мурат Дударев, эксперт при Комитете Госдумы России по малому и среднему предпринимательству. Мурат, здравствуйте. Ну бывают ли у нас в Краснодарском крае подобные случаи дробления бизнеса? В России явление дробления бизнеса является довольно-таки частым явлением, и Краснодарский край в этом случае не является исключением. Вообще дробление бизнеса – это схема, при которой один бизнес искусственно разделяют на несколько формально независимых компаний. Цель такой схемы – снизить налоговую нагрузку, обойти ограничения по выручке для применения льготных режимов. Ну, например, упрощенная система налогообложения. Или цель избежать ответственности. С 12 июля прошлого года в России действует специальное федеральное законодательство, которое впервые на законодательном уровне дало определение дроблению бизнеса. Согласно статье 6 федерального закона, номер 176 ФЗ, дробление – это разделение единой предпринимательской деятельности между несколькими формально самостоятельными лицами, организациями, индивидуальными предпринимателями, которые находятся под контролем одних и тех же лиц с целью снижения налоговой нагрузки. Что касается оперативности привлечения к ответственности и установления фактора дробления бизнеса, здесь мы сталкиваемся, вернее, налоговые органы сталкиваются с определенными проблемами, которые характерны тем, что очень громоздким является процедура доказывания аффилированности этих лиц, о которых я сказал, связанности, общего контроля и других признаков. Поэтому квалификация деятельности как дробление бизнеса представляет из себя довольно-таки определенную сложность. А поступают ли в органы госвласти обращения или жалобы на жителей нашего на дробление бизнеса или другие нарушения федерального антиотмывочного закона? Относительно жалоб и обращений, поступающих в налоговые органы на дробление бизнеса, скажу следующее, что да, конечно, они поступают, и главными поставщиками данных жалоб могут являться такие категории, как недовольные работники, недовольные контрагенты, как конкуренты, которые хотят создать проблемы своим другим конкурентам и направляют данные жалобы в налоговые органы. Но, естественно, главным способом выявления это является сама работа налоговых органов, которые и так осуществляют налоговый контроль и надзор, который не входит в предмет закона о проверках. Он регулируется налоговым кодексом отдельно. И задачей налоговых органов является выявление и доказательство признаков дробления бизнеса. Некоторыми признаками, которые выделяет Федеральная налоговая служба дробления бизнеса, является следующее. Единое управление. То есть все решения принимаются одними и теми же лицами вне зависимости от числа компаний. Совпадение сотрудников. Один и тот же персонал работает на разные юридические лица без смены обязанностей и локации. Общие ресурсы и помещения. То есть компании работают из одного офиса или используют одни и те же склады, технику, автомобили. Схожая деятельность – это тоже еще один признак дробления бизнеса. То есть компании дублируют друг друга, продают одни и те же товары, оказывают одни и те же услуги. У них есть единый сайт, единый телефон, реклама. Внешне бизнес выглядит как единая структура, единая витрина, бренды, контактные данные. Искусственное распределение функций также является одним из признаков. То есть одно юридическое лицо оформляет сотрудников, другое заключает сделки, а третье, например, арендует помещение.
А активно ли в регионе пользовались возможностью амнистии за дробление бизнеса? О случаях, когда бизнес добровольно использовал право на амнистию на дробление бизнеса в Краснодарском крае, по крайней мере, я из своей практики не слышал. И предположу, что таких случаев немного, просто потому, что если единожды субъект предпринимательства показал, что он занимается дроблением бизнеса, то к нему обращаются сразу же пристальное внимание налоговых органов. Оно обращается не только в отношении юридических лиц и индивидуальных предпринимателей, которые составляют эту единую структуру, но и в отношении бенефициаров, то есть тех физических лиц, которые являются реальными владельцами. И, конечно же, такие лица сразу же становятся под пристальный контроль на всю жизнь, навсегда. И у этих людей исчезает возможность какой-то дальнейшей налоговой оптимизации, каких-то дальнейших схем, по которым они будут работать. И не все на это готовы. Да, это такой факт, который неприятно, наверное, слышать, но не все на это готовы, поэтому здесь следует, наверное, задуматься об альтернативных механизмах. Я предлагаю такой механизм, заключающийся в государственном законодательном регулировании. В законодательстве у нас есть понятие дробления бизнеса, но у нас нет понятия холдинга. Хоть мы его и используем в повседневной речи, в деловом обращении, но в законодательстве этого нет. И не лучше ли разработать справедливые, устраивающие все стороны правила, которые позволят и компаниям работать прозрачно, и зарабатывать им достаточно прибыли для того, чтобы не иметь мотивации эту прибыль скрывать. И тогда в Российской Федерации повысится самое главное – это собираемость налогов. Наша сила системы налогообложения, я считаю, не сколько в величине налогов, сколько в их собираемости. Поэтому и в этом смысле необходимо укреплять регулирование законодательства в Российской Федерации. Спасибо вам большое. У нас на связи был Мурат Дударев, эксперт при Комитете Госдумы по малому и среднему предпринимательству.